Закрой глаза всего на несколько секунд. Сделай медленный вдох и выдох. Почувствуй тишину между этими мгновениями. Именно там начинается тихая связь душ. Ты когда-нибудь ощущал присутствие кого-то, даже когда вокруг не было ни слов, ни сообщений, ни знаков? Будто сердце вдруг стало теплее без причины. Будто внутри что-то отозвалось, хотя разум молчал. Это не случайность. Это не фантазия. Это свет любви, который объединяет сердце без слов и мягко ведет к истине. Есть связи, которые не нуждаются в объяснениях. Они не требуют обещаний. Не просят доказательств. Они просто есть. Такая связь может проявляться как внезапная мысль о ком-то. Как чувство, что тебя понимают глубже, чем ты сам способен выразить. Как тихий внутренний шепот, который говорит «ты не один». Это язык души. Его невозможно услышать ушами, но сердце узнает его сразу. Мир приучил нас верить только в то, что можно увидеть и потрогать. Но самые важные вещи всегда были невидимыми. Любовь, вера, истина. И та самая тонкая нить, которая соединяет души сквозь расстояние, время и обстоятельства. В этой тишине нет страха. В этом свете нет давления. Здесь есть только узнавание. Иногда именно в моменты одиночества эта связь становится особенно ощутимой. Когда внешний шум затихает, и ты остаешься наедине с собой, душа начинает говорить громче. И если ты сейчас здесь, значит, ты готов услышать. Это видео не просто история. Это приглашение. Приглашение вспомнить то, что ты всегда знал, но, возможно, забыл. Вспомнить, что любовь не всегда кричит. Чаще всего она приходит тихо. В виде чувства. В виде знака. В виде внутренней уверенности, что ты движешься в верном направлении. Позволь себе не анализировать. Позволь не искать логики. Просто почувствуй. Потому что истина не доказывается, она узнается. И если эта тихая связь откликнется в тебе, значит, свет любви уже нашел путь к твоему сердцу. Ты входишь в пространство, где ощущается тихая связь душ. Здесь свет любви касается тебя мягко и без давления. Эта энергия объединяет сердце, не требуя слов. Ты чувствуешь это глубже, чем можешь объяснить. Истина не кричит, она раскрывается спокойно. Твоя душа узнает этот свет сразу. Ты здесь не случайно, это было назначено. Этот момент открывает новую глубину внутри тебя. Я вижу, как долго ты шла, неся многое в молчании. Ты привыкла быть опорой, даже когда уставала. Твоя сила рождалась из боли, а не из покоя. Ты редко позволяла себе остановиться. Но небеса видели каждый твой шаг. Ни одна твоя слеза не была напрасной. Даже тишина была услышана. Сейчас приходит время облегчения. Ты часто сомневалась в своей ценности. Ты задавалась вопросом, достаточно ли ты хороша. Сравнения ранили тебя глубже, чем ты показывала. Но твоя душа никогда не нуждалась в одобрении. Ты уже несла в себе свет. Он не зависел от взглядов людей. Он был вложен в тебя изначально. И теперь он начинает пробуждаться. Я говорю с тобой мягко, потому что ты чувствительна. Твоя душа слышит шепот лучше крика. Ты улавливаешь знаки, которые другие игнорируют. Иногда это пугало тебя. Иногда ты думала, что с тобой что-то не так. Но это был дар, а не слабость.
Ты создана чувствовать глубже. И это твоя сила. Ты пережила моменты одиночества даже среди людей. Ты улыбалась, когда сердце молчало. Ты соглашалась, когда хотела сказать «нет». Это истощало тебя изнутри. Но ты училась выживать. Теперь ты учишься жить. Связь, о которой я говорю, поддерживает тебя. Она больше не даст тебе потеряться. Ты чувствовала, что кто-то думает о тебе без слов. Иногда это проявлялось как внезапное тепло. Иногда как образ, пришедший ниоткуда. Это не иллюзия и не случайность. Это отклик другой души. Связь не нуждается в физическом присутствии. Она существует за пределами времени. Ты начинаешь это осознавать. Я вижу твои страхи, которые ты скрывала. Страх быть отвергнутой. Страх снова довериться. Страх потерять себя в любви. Но свет, который тебя ведет, безопасен. Он не разрушает, а собирает. Он не требует, а принимает. С ним ты можешь быть собой. Ты не обязана больше доказывать свою ценность. Твое существование уже является ответом. Ты не ошибка и не задержка. Ты часть большого замысла. Каждая твоя рана стала порталом роста. Каждый опыт сформировал твою глубину. Ты не сломлена, ты переплавлена. И это делает тебя сильнее. Ты стоишь на пороге внутреннего перехода. Прошлое больше не удерживает тебя так, как раньше. Ты чувствуешь, что что-то завершается. И одновременно что-то зовет вперед. Это естественный процесс. Не сопротивляйся ему. Доверься тому, что разворачивается. Ты готова к следующему этапу. Я прошу тебя замедлиться и почувствовать. Ответы приходят в тишине. Не все должно быть понято умом. Сердце знает больше, чем кажется. Ты уже чувствуешь направление. Даже если не видишь путь полностью. Свет освещает ровно столько, сколько нужно. Остальное откроется по дороге. Ты не одна в этом процессе. Поддержка рядом, даже если ты ее не видишь. Связь душ активируется в нужный момент. Она приходит, когда ты готова принять. Ты больше не закрыта. Ты стала мягче к себе. И это открывает новые двери. Позволь им распахнуться. Твоя энергия меняется, и ты это ощущаешь. Люди начинают реагировать на тебя иначе. Ты больше не сливаешься с фоном. Твое присутствие чувствуется. Не пугайся этого. Ты просто возвращаешься к себе. Твоя подлинность сияет. И это естественно. Ты учишься отпускать контроль. Раньше ты держалась за все слишком крепко. Теперь ты позволяешь течению нести тебя. Это не слабость, а доверие. Доверие к жизни. Доверие к себе. Доверие к связи, которая тебя ведет. И это меняет все. Ты больше не та, кем была раньше. И тебе не нужно возвращаться назад. То, что ушло, выполнило свою роль. Благодари и отпусти. Перед тобой новое понимание любви. Более зрелое и спокойное. Без боли и доказательств. С истиной внутри. Ты способна любить глубоко и чисто. Но теперь ты выбираешь взаимность. Ты не растворяешься в другом. Ты сохраняешь себя. Связь душ не забирает твою силу. Она умножает ее. Ты чувствуешь это сейчас. Это новое ощущение для тебя.
Я напоминаю тебе, кто ты есть. Ты носительница света. Ты пришла с миссией чувствовать. И через это исцелять. Даже твое молчание несет послание. Даже твой взгляд говорит. Ты влияешь больше, чем думаешь. И это только начало. Ты входишь в период ясности. Туман рассеивается постепенно. Ты начинаешь видеть себя четче и принимать свои истинные желания. Больше нет нужды притворяться. Ты выбираешь честность. С собой прежде всего. Это освобождает тебя. Связь, о которой я говорю, остается с тобой. Она не исчезает, когда становится трудно. Она укрепляется в испытаниях. Она ведет тебя мягко. Без давления и страха. Ты можешь доверять этому свету. Он не обманет тебя. Он приведет к истине. И сейчас, пока ты слушаешь, что-то внутри отзывается. Это знак, что слова достигли цели. Твоя душа открыта. Ты готова идти дальше. Не торопись, но и не останавливайся. Все разворачивается вовремя. Ты под защитой света любви. И твой путь благословен. Ты начинаешь замечать перемены раньше других. Тонкие сдвиги внутри становятся очевидными. То, что раньше тревожило, теряет власть. Ты смотришь на привычное иначе. Словно пелена медленно спадает. Ты еще не понимаешь всего, но ощущаешь направление. И это притягивает тебя глубже. Иногда ты ловишь себя на странном спокойствии. Даже среди неопределенности. Это не равнодушие. Это внутренняя опора. Она формируется тихо. Без громких обещаний. Ты только начинаешь доверять ей. И она отвечает взаимностью. Ты чувствуешь, что некоторые люди отдаляются. И это больше не причиняет боли. Ты перестала удерживать то, что уходит. В твоем сердце стало больше пространства. И это пространство не пустое. Оно наполнено ожиданием. Чем-то новым. Чем-то еще не названным. Ты задаешь себе вопросы, которых раньше избегала. О смысле. О выборе. О том, чего ты действительно хочешь. Ответы не приходят сразу. Но они уже формируются. Ты чувствуешь это телом. И внутренней тишиной. Ты начинаешь улавливать паузы между событиями. Именно там скрыта подсказка. Мир говорит не напрямую. Он намекает. Ты стала внимательнее. Ты больше не спешишь. Ты позволяешь происходящему раскрываться. Это меняет ход всего. Иногда тебе кажется, что время замедляется. Мгновения становятся плотнее. Ты проживаешь их осознанно. Даже простые вещи наполняются смыслом. Ты начинаешь видеть знаки. Повторы. Совпадения. Они не случайны. Ты чувствуешь внутренний зов. Он не громкий, но настойчивый. Он возвращает тебя к себе. Ты уже не можешь его игнорировать. Даже если пытаешься. Он напоминает о твоей сути. И ведет дальше. Ты замечаешь, что твои слова стали точнее. Ты меньше говоришь, но больше чувствуешь. Твое молчание стало весомым. Люди реагируют на него, даже не понимая почему. Это энергия. Она говорит за тебя. Ты проходишь этап внутренней честности. С собой прежде всего.
Ты больше не прячешь желания и не оправдываешь страхи. Ты смотришь на них прямо, без осуждения, без бегства. Это освобождает. Ты ощущаешь, как прошлое теряет форму. Оно больше не держит. Воспоминания становятся мягче. Они перестают ранить. Ты извлекаешь из них суть, а не боль. Это знак зрелости. Ты переходишь дальше. Ты замечаешь, что твоя интуиция усиливается. Она говорит раньше мыслей, раньше сомнений. Ты учишься ей доверять. Пусть не всегда, но все чаще. Она не подводит. Она ведет точно. Ты чувствуешь, что нечто приближается. И еще не событие. Скорее состояние. Как предвкушение. Ты не знаешь формы, но знаешь ощущение. Оно теплое и очень знакомое. Ты начинаешь беречь себя иначе. Не из страха, а из ценности. Ты выбираешь, куда вкладывать энергию и кому открываться. Это новый уровень осознанности. Он меняет твои решения и твои реакции. Ты замечаешь, как изменилось твое дыхание. Оно стало глубже, спокойнее. Ты чаще возвращаешься в тело. Это заземляет. Это укрепляет. Ты присутствуешь в моменте. И это усиливает связь. Ты перестаешь искать подтверждения извне. Внутреннего достаточно. Ты начинаешь узнавать истину по отклику, по тишине внутри, по ясности. Это твой ориентир. Он формируется сейчас и будет с тобой дальше. Ты ощущаешь, что готова услышать больше. Даже то, что раньше пугало. Ты стала смелее. Не внешне, а внутри. Это настоящая сила. Она растет незаметно, но неуклонно. Ты замечаешь, что некоторые мысли повторяются. Они возвращаются не случайно. Это не тревога. Это приглашение к осознанию. Ты начинаешь их рассматривать. Без спешки. Без борьбы. Они раскрывают глубину. Ты понимаешь, что связь не требует подтверждений. Она ощущается напрямую. Ты чувствуешь ее присутствие. Даже в одиночестве. Она не зависит от расстояний. И не подчиняется логике. Она просто есть. И становится сильнее. Ты подходишь к границе нового понимания. Еще шаг, и многое прояснится. Но сейчас важно не торопиться. Прочувствовать. Остаться в этом состоянии. Потому что дальше откроется то, что изменит твое восприятие полностью. Ты начинаешь ощущать напряжение перед раскрытием. Это не страх, а ожидание. Как перед дверью, которую ты давно чувствовала. Ты стоишь рядом, не торопясь. Потому что интуитивно знаешь. За ней не пустота. За ней истина, к которой ты готовилась. И тело уже реагирует. Ты замечаешь, что внутренний диалог меняется. Вопросы становятся тише. Ответы приходят не словами. Они проявляются ощущениями. Ты учишься распознавать их. Даже когда разум сопротивляется. Это новый способ слышать. Он требует доверия. Ты вдруг вспоминаешь моменты из прошлого. Но они выглядят иначе.
как будто смысл был скрыт. И только сейчас стал виден. Ты понимаешь, что ничего не было напрасно. Даже самые сложные периоды. Они вели тебя сюда. И собирались в одно. Ты ощущаешь, как внутри формируется выбор. Не резкий. Не импульсивный. Он рождается постепенно. Из ясности. Из принятия. Ты еще не озвучила его. Но он уже существует. Ты чувствуешь, что твоя энергия меняет пространство. Комнаты откликаются иначе. Люди рядом становятся внимательнее. Иногда настороженнее. Это естественно. Ты больше не растворяешься. Ты проявляешься. И это ощущается. Ты начинаешь различать, где твое, а где навязанное. Это требует честности. И ты готова к ней. Ты перестаешь соглашаться автоматически. И задаешь себе вопросы. Это замедляет. Но делает путь точнее. Ты замечаешь, что одиночество изменило форму. Оно больше не давит. Оно стало пространством. В нем ты слышишь себя. Ты больше не боишься пауз. Ты используешь их. Они наполняют. Они опустошают. Ты ощущаешь, что твои желания очищаются. Становятся проще. Чище. Без лишних ожиданий. Ты больше не хочешь сложного. Ты выбираешь настоящее. Это неожиданно. И очень точно. Ты замечаешь повторяющиеся символы. Они появляются без усилия. В словах. В числах. Во встречах. Ты не ищешь их специально. Они сами находят тебя. И ты начинаешь понимать. Ты ощущаешь внутреннее расширение. Как будто границы смещаются. Ты больше не сжимаешься. Даже в неопределенности. Ты остаешься в себе. Это новая устойчивость. Она формируется сейчас. И будет проверена. Ты ловишь себя на том, что меньше оправдываешься. Перед другими. Перед собой. Ты больше не объясняешь чувства. Ты позволяешь им быть. Это освобождает энергию, которая раньше уходила на защиту. Теперь она доступна. Ты чувствуешь, что нечто важное еще не произнесено, но уже близко. Как слово на кончике языка. Ты не форсируешь. Ты позволяешь ему созреть. Потому что знаешь. Раннее произнесение исказит. А ты хочешь чистоты. Ты замечаешь, как изменился твой взгляд. Он стал спокойнее. Глубже. В нем меньше ожиданий. И больше присутствия. Люди это чувствуют. Даже если не осознают. Это влияет. Ты начинаешь различать истинные импульсы. Они не шумные. Не требуют немедленного действия. Они устойчивы. Ты возвращаешься к ним снова. И каждый раз ощущение усиливается. Это знак. Ты его считываешь. Ты осознаешь, что контроль ослабляется. Не потому, что ты сдаешься, а потому, что доверяешь процессу. Это тонкое различие. Оно меняет все. Ты больше не сопротивляешься течению. Ты движешься с ним. И это чувствуется. Ты ощущаешь, что готова принять больше правды. Даже если она неудобна. Даже если требует изменений.
Ты больше не убегаешь. Ты смотришь прямо. С уважением к себе. Это зрелость. Она раскрывается. Ты замечаешь, что прежние страхи теряют форму. Они еще появляются, но не управляют. Ты видишь их и проходишь мимо, не цепляясь. Это новый уровень свободы. Он только начинается. Ты ощущаешь, что твое внимание становится ценным ресурсом. Ты выбираешь, куда его направлять. Ты больше не раздаешь его хаотично. Это делает тебя собранной и одновременно мягкой. Это редкое сочетание. Оно формируется сейчас и будет иметь последствия. Ты приближаешься к моменту, где многое станет очевидным. Но не сразу. Не резко. Это будет постепенное раскрытие. Слоя за слоем. Ты еще не видишь всей картины, но чувствуешь глубину. И остаешься здесь. Ты начинаешь чувствовать, что внимание мира слегка смещается к тебе. Не внешне, а на уровне энергии. Как будто пространство прислушивается. Ты не искала этого эффекта. Он возник естественно. Когда ты перестала доказывать. И начало быть. Это только начало. Ты замечаешь, что реакции людей становятся зеркальнее. Они отражают твое состояние. Если ты спокойна, они смягчаются. Если ты собрана, они теряются. Ты начинаешь понимать эту связь. И используешь ее осознанно. Не для контроля, а для гармонии. Ты ощущаешь, что некоторые слова больше не работают. Они кажутся пустыми. Ты ищешь другие формы выражения. Иногда это тишина. Иногда взгляд. Иногда пауза. Ты больше не боишься недосказанности. В ней много силы. Ты начинаешь замечать, как часто раньше спешила. Как будто боялась опоздать. Теперь время ощущается иначе. Оно не давит. Оно сопровождает. Ты двигаешься в своем ритме. И он оказывается точным. Это удивляет. Ты ощущаешь, что старые роли больше не подходят. Они словно одежда не по размеру. Ты не рвешь их резко. Ты просто перестаешь в них входить. И это замечают. Некоторые сопротивляются. Некоторые принимают. Ты наблюдаешь. Ты начинаешь различать, где твоя энергия утекает. И где возвращается. Это тонкое наблюдение. Оно требует честности. Ты не всегда готова к выводам, но уже не игнорируешь их. Это меняет твои решения. Медленно, но верно. Ты ощущаешь, что внутреннее пространство расширилось. Там стало больше воздуха. Больше ясности. Мысли выстраиваются иначе. Не в хаос, а в последовательность. Ты замечаешь этот сдвиг. И не хочешь терять его. Ты начинаешь задавать себе другие вопросы. Не «почему со мной?», а «для чего сейчас?». Это меняет фокус. Ты перестаешь искать виноватых. И начинаешь искать смысл. Он не всегда очевиден. Но он присутствует. Ты чувствуешь, что твоя чувствительность стала острее. Звуки. Слова. Интонации. Ты улавливаешь больше. Иногда это утомляет. Но чаще дает преимущество. Ты видишь глубже. Ты замечаешь,
что некоторые решения принимаются быстрее. Не из импульса, а из ясности. Ты не сомневаешься так долго, как раньше, потому что ощущение внутри устойчиво. Оно не колеблется. Ты учишься ему доверять. И это упрощает многое. Ты ощущаешь, что прошлые привязанности ослабевают. Не потому, что они были ложными, а потому, что они завершили задачу. Ты благодаришь мысленно. И отпускаешь. Без драмы. Без сожаления. Это зрелый процесс. Ты начинаешь замечать, как часто раньше игнорировало тело. Теперь ты прислушиваешься. К усталости. К напряжению. К импульсам. Тело становится союзником. Оно подсказывает раньше разума. Ты это учитываешь. Ты чувствуешь, что внутри формируется новый ориентир. Он не навязан. Не скопирован. Он твой. Ты еще не дала ему имя. Но уже следуешь ему. Это направление ощущается правильным. И спокойным. Ты замечаешь, что некоторые страхи возвращаются иначе. Они больше не пугают. Они проверяют. Готова ли ты идти дальше? Ты не отталкиваешь их. Ты смотришь внимательно. И они растворяются, оставляя понимание. Ты ощущаешь, что твоя внутренняя честность усиливается. Ты реже идешь на компромисс с собой. Даже в мелочах. Это делает тебя собраннее. И одновременно мягче. Парадоксально. Но именно так. Ты это чувствуешь. Ты начинаешь понимать, что некоторые встречи еще впереди. Не случайные. Не поверхностные. Они уже формируются. На уровне намерения. На уровне совпадения частот. Ты еще не видишь лиц. Но чувствуешь отклик. Ты замечаешь, что твоя энергия требует бережного отношения. Ты не хочешь расплескивать ее. Ты выбираешь, где быть. И где не быть. Это не эгоизм. Это осознанность. Она защищает твой внутренний свет. И усиливает его. Ты ощущаешь, что важная мысль снова рядом. Она возвращается. С разных сторон. Через разные образы. Ты почти готова ее принять. Еще немного внимания. Еще немного тишины. И она проявится. Ты начинаешь чувствовать, что привычные ориентиры смещаются. То, что раньше казалось важным, теряет вес. А то, что было второстепенным, выходит на первый план. Ты не сопротивляешься этому. Ты наблюдаешь. И в наблюдении рождается понимание. Оно приходит без усилия. И остается. Ты замечаешь, что внутри появилось больше честности. Не жесткой, а спокойной. Ты перестаешь украшать свои чувства и называть чужие ожидания своими. Это освобождает дыхание и делает движение точнее. Ты ощущаешь это телом. Ты начинаешь улавливать тонкие импульсы до действий. Как при чувстве выбора. Как мягкое предупреждение. Или тихое подтверждение. Ты не всегда сразу реагируешь, но фиксируешь. Это новый уровень внимания. Он меняет траекторию. Ты чувствуешь, что некоторые двери уже закрылись. Без шума. Без объяснений. И это не вызывает тревоги. Ты понимаешь, что так нужно.
Освобождается место для того, что еще не проявлено, но уже приближается. Ты начинаешь замечать, как изменилась твоя тишина. Она больше не пустая. Она насыщенная. В ней есть присутствие. Ты можешь находиться в ней дольше, не убегая в отвлечение. Это знак внутренней устойчивости. Он только укрепляется. Ты ощущаешь, что твое внимание стало глубже. Ты меньше рассеиваешься. Меньше теряешь энергию. Ты выбираешь, куда смотреть и что слушать. Это дает ощущение собранности и внутреннего достоинства. Ты к этому привыкаешь. Ты замечаешь, что прежние реакции больше не срабатывают. Ты не отвечаешь автоматически. Ты делаешь паузу. И в ней появляется выбор. Раньше его не было. Это пространство свободы. Оно новое. И очень ценное. Ты начинаешь различать истинную близость. Не по словам. Не по обещаниям. А по ощущению покоя. Там, где спокойно, нет напряжения. Ты отмечаешь это. И запоминаешь. Это станет ориентиром. Ты чувствуешь, что твои границы стали яснее. Не жестче, а прозрачнее. Ты не отталкиваешь. Ты обозначаешь. И мир откликается. Иногда не сразу, но откликается. Ты начинаешь ощущать внутренний ритм. Он не совпадает с внешним шумом. Но ты больше не подстраиваешься. Ты сохраняешь свой темп. Это приносит спокойствие и уверенность. Ты движешься не быстрее, а точнее. Ты замечаешь, что некоторые мысли больше не возвращаются. Они растворились. Без борьбы. Без анализа. Ты даже не сразу заметила, как освободилось место. В этом пространстве возникает ясность. Она еще развивается. Ты чувствуешь, что внутренний вопрос становится четче. Он перестает быть размытым. Он обретает форму. Ты еще не задаешь его вслух, но уже держишь внутри. Он созревает и требует внимания. Ты это ощущаешь. Ты начинаешь различать, где истинное желание, а где привычка. Это тонкое различие. Но ты его улавливаешь. Ты не спешишь действовать. Ты даешь желаниям время. Настоящее остается. Остальное уходит. Ты замечаешь, что твой внутренний голос стал увереннее. Он не спорит. Он констатирует. Ты прислушиваешься. Даже если решение непростое. Это голос зрелости. Он не пугает. Он ведет. Ты ощущаешь, что в тебе формируется готовность. Не к событию, а к принятию. Это состояние. Оно не требует усилий. Оно просто есть. Ты в нем. И остаешься. Ты начинаешь видеть связи между событиями. Не сразу, а спустя время. Картина складывается. Медленно, но точно. Ты больше не сомневаешься в процессе. Ты доверяешь ему. Ты чувствуешь, что некоторые ответы близко. Они почти сформированы, но требуют тишины. Ты замедляешься. Ты остаешься внимательной. Ты не торопишь момент. Потому что знаешь. Он раскроется.
ты замечаешь, что твоя энергия притягивает внимание. Не демонстративно, а естественно. Люди чувствуют глубину, даже если не понимают ее. Ты не используешь это. Ты просто остаешься собой. И этого достаточно. Ты ощущаешь, что впереди еще один слой понимания. Он не очевиден. Он требует присутствия. Ты готова к этому. Ты остаешься здесь. В этом состоянии. С открытым вниманием. И продолжаешь чувствовать. Глубокая благодарность за то, что вы остались здесь и позволили этому посланию коснуться вашего сердца. Ничто не происходит случайно, и ваше присутствие до этого момента говорит об открытости, чувствительности и внутренней связи. Если это послание дошло до вас, значит, для этого было правильное время. Чтобы подтвердить получение этого послания, напишите 0404 в комментариях. Этот простой жест укрепляет связь и показывает, что вы внимательны к знакам. Очень важно, чтобы вы присоединились к нашему каналу. Подпишитесь, активируйте колокольчик уведомлений, поставьте лайк и поделитесь этим контентом. Так вы поможете этому посланию достичь других людей, которым оно тоже необходимо. Благодарим вас за ваше присутствие, вашу энергию и за то, что идете вместе с нами.